молчишь? А, ты хотел спросить, что вы там отмечаете годовщину? Какую? Ну как? Ну что вот. шо ты, понимаешь, что это вот, что это? Вот. Ура! Ура! не в советских войск, а что не отмечаете? Давление я тебя не видел. Смех без причины. Признак москвичины. Да? Угу. Надо будет запомнить. Что в этом? Что в этом? Праздните. Праздните. Что это? Как, 21, как 21 августа 1968 68 68 года. года. Вот мнение, вот мнение про Чехов про вас. про вас. Что это? Рисунок. Рисунок. Ну и... Ну это Но мнение это... Чехов про вас. Вот. вот. Что, в принципе, вот э, тех оккупантов 1941 -го года, вы там мало чем отличаетесь. Отличаетесь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. <связь> Смех без причины признак москвичины. Не забывайте, а то вы уже как-то вылетели из головы. Вот, смотрите, вот так, вот так называется помощь братскому честному народу. Танками, танками на жителей, на толпу, вот видите. Люди просто вышли за то, чтобы поддержать, поддержать человека, который пытался сделать хоть какое-то придать человеческое лицо коммунизму, да? Вот этому социализму. Он искренне верил в марксистские вот эти все теории. Он искренним коммунистом был. Он хотел, чтобы и людям было хорошо. И высшим чинам всем было хорошо. Но Брежнев отказался. И отказался. Ау! Че? Че? Лет, гуру, сколько? Хлопчик. Лет? Ну, смотрите. 1968. Это значит, мы 32. Плюс 24,56 получается, правильно, лет? Годовщина. А чё ему? А чё ему? Здравствуйте. Звук у вас спокоен. Звук у вас плохой. Mm -hmm. Может, вы отмечаете? Что? Ну как что? что? Вот. Как братский советский народ помогал чехам, освобождал их от злого демократического? демократического режима. Ты, ты что несешь? Ну-ка еще раз, давай попробуем. 21 августа 1968 года. Вы что, не помните? Еды воевали. Вот же, еды воевали. Захватывали Прагу, вторгались, оккупировали. Ты бы с дикцией поработать, чувак. Что, не вывозишь, да? Неудобно тебя вот такое смотреть. Ну ты бросил. Что такое? Ты смешон. Что такое? Что ним... ты, ты не отвечаешь на четкие вопросы? Почему ты на личности переходишь? Наверное, я потому что у тебя сильная позиция, сразу заметно. Так, интеллект у тебя аж прямо сияет с твоего чудесного личка. Расскажи, пожалуйста, почему в советские войска в Прагу в 1968 21 августа? Объясни мне, что такого случилось в Праге, что нужно было вводить 500 тысяч войск контингента Советского Союза, 5 тысяч танков, сотни этих самолетов, там десятки, боестолкновения с какими-то обычными мирными гражданами были. Объясни, почему так? Ты, ты хоть паузу делай. Подними, подними. Слушай, музычка, видишь, такая она. невеселая. Вот видишь, что про вас думали тогда чехи? Чехи, видишь, что про вас думали? Вот они что думали про вас. Видишь? Вот так. Вот так это выглядит. Так что я жду твоего ответа. А ты... Нет. Правую руку подними. Правую руку подними с мышки. В России всегда было... Понимаешь? То, что о ней думают. И кто, что о ней говорят. Понимаешь? А ты что, Россия? Ты слышишь меня? Ты похож на Россию? Ты слышишь меня? Хотя, кстати, похож. Ты прям ты слышишь Россию? меня? Вот видишь, как мирные люди... Ты слышишь меня? А, ты, там, ты, где... ты, ты динамику выключила. Маленькая. Я динамику М включу. Маленькая. То есть я ему сейчас говорю, он ничего не слышит и говорит, что я выключил. Просто вот, вот такая наглость, такая чрезмерность этих москвитов поражает. Вот видишь, везде писали, что про вас чехи. Вот это что про вас думали. Знаешь, что здесь написано? Э, здесь написано: остерегайтесь, российских. Эм, они крадут э, эти часы и радиоприемники. Прикольно, правда? Получается. Вот это э, сразу понятно, что освобождение. Кстати, что интересного, вот эти освободители советские, они впервые, когда вторглись в Прагу, они одели голубые береты, чтобы казаться вот этими миротворцами ООН. Так что, что, что интересного, да, что главное в этом? То, что вот это подлость, она присуща во все периоды российской истории, собственно. Вот, кстати, еще такие рисунки были, видишь? 1945 как освободителей понимали от немцев. И 1968 -й. Вот это такая плата э, советскому солдату, что с ним с ним нельзя договариваться. Вот, вот это мне нравится больше всего, кстати. Смотри, что написано. Можешь почитать вслух? Динамику выключила. Динамик. Расскажи мне, каково оно, когда... Я понял. Знаешь, знаешь, что здесь написано? Идите домой, советские... Иди домой. Здравствуйте. Здравствуйте. О чем общаетесь? О, спрашиваю, отмечает ли э, этот юбилей. В... А в чей юбилей? Твоего папы, что ли? Нет. Вот. А у... Вторжение... А Вторжение в Прагу, юбилей. В 1968 Прагу? году советские войска вторглись в Чехословакию. В Прагу? Именно, в Прагу. Знаете, что самое интересное? Что когда десантники на воздушном судне, каком-то большом самолете, летели в аэропорт... И запросили аварийную посадку. Чехи как бы подтвердили, согласились, пропустили этих десантников. Эти десантники потом захватили этот аэропорт. Но они были все в голубых беретах, чтобы казаться какими-то миротворцами СОУН. Видите, какая интересная вещь. Вот такая подлость, такая прям максимальная подлость была в, в эти времена. Видите, вот это вам нужно каждый, каждый год слышать каждый раз читать отмечать помнить как вы вели себя в европе почему вот сейчас очень сильно даже чехия очень поддерживает украину вот видите причинно следственные связи стоп брейк брейк зачем так что вы, кто... так что, вы отмечаете отмечаете вы годовщину а вы отмечаете нет мы не отмечаем мы скорбим вместе с чехами что вот Захватчики советские пришли в их страну, 500 тысяч человек туда направилось, чтобы Чтобы банально что, парламент взять, чтобы сменить власть, чтобы против мирных людей повоевать. Ну, это мы только, тут только трагедия, больше ничего. Алло, страна вправо вошла в 68-м. Какая страна? Конечно же, Советский Союз, который оккупировал нашу Украину, Беларусь, Польшу балтии страны, кучу стран оккупировал. Вот это ведь Советский Союз, центр в Москве. Вот эта Москва вторглась, вторглась, собственно, в Чехословакию, понимаешь? Алло, алло, какое отношение Россия имеет к Советскому Союзу, такой же, как у Наследник, наследник Советского Союза, у вас же в Конституции прописано. В Конституции этого не написано, это врешь. Как это? Ты что? Вы же наследники Советского Союза, вы что? Я понимаю, что Советский Союз отказался от долгу всех Российской империи, как бы, подтвердил это, но... Но вы что? Вы что, не отказались от Советского Союза? Вы же там выплачивали какие-то долги, хоть и очень мало, но все же, хоть чуть-чуть что-то выплачивали. Вы себя понимаете, как наследники Советского Союза. В такой статье Российской Конституции сказано, что мы являемся правоприемником Советского Союза. О, ну это, кстати, интересный вопрос. Давай, давай вместе поищем. Российская Федерация продолжает осуществлять права и выполнять обязательства, вытекающие из международных договоров, заключенных СССР, а Правительство Российской Федерации будет выполнять место правительства Союза СССР в функции депоз... депозитария по соответствующим международным договорам. Нота МИД России от 13 января 1992 года. Разъяснение ноты МИД СССР. Права и обязанности, и обязанности, не были переданы по акту приму передачи от СССР в пользу РФ, однако РФ продолжает их осуществлять. Вот, пожалуйста, есть уже у нас первый намек, это нота в 1992 году. Видите, начинается интересно. Уже напали. Да, то, ой, толку. Мы что решаем, когда там да. сидят? Да, конституция какая? Так сейчас же найдем. Че ты, че ты? А что ты сбежал? Мы все как а раз уже как раз пришли. Ты че? Вот же она, вот. <реклама> молодец, хвалю. Уже учишь гимн Украины. С Украины? не, я говорю, молодец, учишь гимн Украины. Это похвально. <реклама> да? Я знаю украинский язык. Да, что такая цвинта, знаешь? Как? <реклама> цвин Цвинта. цвинта. Нет. Сейчас Подожди. Все, можешь ага. разговаривать. Ага. Можно? <coughs> Что я до 9 я не знаю, до 9 лет его учила. где ты его учила? В Луганске. Mm -hmm. Молодец, как-то читала Пьянковского? 30-х 30 годах все на украинском говорили, в Уганске, представляешь? Никто не понимал русского. Mm -hmm. Прикольно. Знаешь, так, знаешь, такой факт интересный. Что-что? Mm -hmm. Хорошо, что мы живем в 24 году. Mm -hmm. а прямо... сомневаюсь, что хорошо. Сейчас такие события не очень позитивные, скажу. Ты патриот? А что такое патриот? Любишь свою страну? Я знаю просто, что есть ЗРК патриот. Это такая противовоздушная установка, которая сбивает ракеты патриот. Поэтому не, я не та установка, но да, я свою страну люблю, естественно. Ты только на украинском разговариваешь на улице? На улице, да, конечно. Дома, везде. везде. А что сейчас со мной разговариваешь на русском? Ну, ты же, наверное, не понимаешь. Почему не понимаешь? Хочу еще и поговорить на украинском языке. Ну, поговори на украинском языке. Нужно сказать да. украинский. Почему ты не знаешь, что такое цвинтер? Я не знаю, что это такое. А цвях? <laughs> что это за слова такие? <laughs> <laughs> Такого у вас не учили в школе, так? Н я до четвертого класса училась. О, слушай, интересное вопрос. Как ты попала на территорию России? Куда мама отвезла, там и живу. Ага. Вы выехали, так, туда? Угу. А почему выехали? Потому что начали обстреливать мой город очень сильно. Это ты в каком году выехала? В четырнадцатом. А, сразу. Угу. Да. Ясно. И что вы видели? Помест... Кто кого обстреливал? И это канадцы? Наши обстреливали нас же. То есть ты сама себя обстреливала, правильно? Почему я нет, дядьки взрослые? Не, ну ты ж видно э, Я? Нет. Ч это? Я не отношусь, у меня ничего от Украины нет. Кроме свидетельства о рождении, которого уже тоже давно нет. Угу. Почему я давно... А батьки твои? У меня только папа. А, то есть ты так э, тату своему тату скажешь в обличье, что ты... У меня папа за Украину. И ты его называешь? Я никак его не называю, я против ничего не имею. Ага, ну он же за Украину. Да, и что? Это моя страна тоже, я ее люблю. Но Просто пока там идут боевые действия, я никак не могу. И так как я нахожусь в России, я никак не могу, понимаешь? Mm -hmm. А тато також виїхав? Папа, не там стали... угу. угу. Слухай, цікава, в тебе, цікава в тебе історія. Тобто ти кажеш, що е, не, вас обстрілювали українці, при цьому якось твій тато підтримує цих українців. Чому так? Ну, я, я Не знаю. Я не знаю. Я не спрашивала, ні... я не цікавилася. Блін, а хто нас по факту обстрілював? Ну, то, вероятно. Я не могу понять. Мне было 9 лет. 8 даже. Угу. Uh -huh. Так. Летели истребители. Uh -huh. На которых украинский флаг. Флаг? Украинский? Это ты да. так смогла разгладить украинский прапор на винищувачах, которые летели где-то там в витой? Он uh, летел у меня над головой сбрасывал бомбы, когда мы бежали в бомбоубежище. Тобто він скинув бомбу, там, де ви, ви бігли, бачили, як він кидає бомбу, і вас не зачепило? Ні. <різвіст> Ти бачиш, які ви щ... <різвіст> щ... Фортуна на вашому боці? А, в 2014 році город Стахана там попав в завод, от ми рядом якраз таки. Ну, не ря... ну як как... рядом. Кілометра три від нас. Оно видно було. А, так це, це фактично військова ціль. Якщо вона під контролем бойовиків, це військова ціль. А по школі твоїй попадала бомба українська? українську? Ні. Цікаво, пара, чому так? От, чому взагалі там літаки почали літати українські, як думаєш? Да я колись знав Порошенко, там щось подписав. Коли почалась ця антитерористична операція, Порошенко ще навіть президентом не був. це? Ну а хто Янукович? Це все почалось, коли зайшли перші ФСБшники на територію Донбасу і почали за захоплювати адміністративні будівлі. І після цього Турчинов, це тимчасово, тимчасово виконуючі обов'язки, оголосив про антитерористичну операцію. Це квітень місяць, десяті числа. Да. Ось і тоді вже почались удари по військовим цілям, тому що захопили за Росії бойовики. Ці бази, ці воєнні е, об'єкти. Ну, допустим, я цю інформацію не слышала для тебя. Ну, це сумно. Однозначно. А звідки ти цю інформацію про те, що українці там стріляли по мирних чи по кому, звідки ти її чула? Новості? А новини це Надійна, надійна джерело? Так, же, як у вас, ні. Много чого не розказали. То есть любые новости, это не надежное дерево. А те, которые бывают э, на территории, где обстреливают, а друзей моих, которые на тех территориях. Так, твои друзья особисто бачили украинцев, которые подходят и стреляют? Не, не знаю. Ну, тобто, то есть они так же с новинцами это говорят? что если бы они увидели, то я думаю, моих друзей уже бы не было бы в живых. Потому что украинцы бы их Ты чому так думаєш? Потому що я зараз, если поїду на Україну, мене теж запад. Ты чому так думаєш? Да, в смысле, я сижу в Чат рулетки, і мне нельзя так говорить. Українці так і говорят. Приедешь, значить нахер. Українці так зараз скажуть, тому що вони на емоціях, тому що зараз Росія напала і такі ракети, як тоді прилітали по Стаханову, зараз по Києву прилітають, і по Львову, і по всім містам. Це до реальності немає ніякого відношення, бо в нас є цілий РДК, це прямо батальйон, начебто за, росіян, за росіян, які воюють проти Росії. Тобто їх їм дають зброю, їм дають повністю їх забезпечують, і вони йдуть на танках воювати за свою країну. Не ну тобто їх же не за що? Вони à не замбірований, я не можу просто все. Я не люблю об бути розглядом. Mm. Коли вона поч почала відчувати, щось, те, що суперечить її новинним, новинним цим пропагандистським кидам, вона щось в неї трохи дивнуло, так сказати, що ось може, дійсно, щось там не то. Але вона, в принципі, не цікавиться, тому їй байдуже, вона буде їсти те, що їй дають. Ну, тобто, ось принесли поїсти, ось ти його їси. Вона не буде сама вибирати для себе щось те, що їй потрібно. От. Хоча, хоча думка в неї доволі швидко от, і змінюється. І, до речі, от, вона ж думає, вона не, не просто отак, просто вона все одно щось там для себе бере трохи. От Ми знайшли больову точку. Один твій лайк це 10 нових глядачів, рекомендованих алгоритмами Ютуба. Проте, через безкінечні атаки російських ботоферм український контент опинився в тіньовому бані. Підтримай українських блогерів лайком та підпискою не тільки на Ютуб, а й в телеграм-каналі, щоб мати доступ до всього матеріалу використаного відео. Слава Україні!